Всем ассаламу алейкум. Сегодня у нас обзор на бензопилу Штиль, модель NP180. По комплектации у него идет пильная шина на 35 см 14 дюймов, усиленная цепь на 50 звеньев, бачок мерный для смешивания бензина и масла двухтактного, защитка, ключи, инструкция по эксплуатации, встроенный автостоп, облегченный текстатор. Упор идет сразу встроенный с завода. Бачок для бензина на 550 мл. Бачок для масла, для смазки цепи на 250 мл.